Но мы видим вот эту городскую хронику сегодня. Мы видим, как по городской хронике можно прочитать изменения жизни. И если на нее смотреть непредвзято и добро, то вроде бы даже каких-то особых перемен и не увидится. Но они есть. Вот есть там, не знаю, прелестная история про то, как на Измайловском проспекте безумная карета XVIII века разнесла к чертовой матери автомобиль, по-моему, Kia, и вылетевший с козел кучер пролетел метров 10 и воцерковился об стену Троицкого собора. А два понтерщика, которые сидели и выпивали в этой карете, в момент столкновений только-только подняли бутылки с коньяком, и в этот момент, в момент удара кареты, эти бутылки им вогнало по самые гланды. Так что они вышли из разбитой кареты с торчащими донышками бутылок. И вроде бы это все очень мило и забавно. И вроде бы именно с этого когда-то все начиналось. Но помимо вот этих новостей прибавилось много иных, много леденящих и много говорящих нам, людям, которые пришли из той поры, когда это все еще было абсолютным Мордором, когда это все еще было, когда все орочье, все людоедское, все античеловеческое, все подлое, противоестественное было нормой. Вот мы все выходцы, и мы все несем на себе их черты, потому что мы тоже все оттуда. Но мы себя стерли, как нам казалось, все эти орочьи черты. Мы поторопились. Эти черты вернулись на всех, потому что и во всех проявлениях. Потому что все то, что было тогда, вот эти все милые городские новости, да, они остались. Но к ним присоединились, прибавились совершенно чудовищные, очень многозначительные вещи, которые убеждают нас, что да, вот эти все призраки Мордора восстали, вернулись, захватили снова пространство и уничтожают тот воздух, которым мы привыкли дышать. В том числе даже и этот болван, который улетел с козел разбитой кареты. Потому что какая бы она ни была, смешная, убогая, уродская, нелепая, тем не менее, она все равно была одним из символов некоторой свободы, которая пришла. И я подозреваю, что все, что было тогда, вся та городская хроника, если к ней внимательно относиться, это было приметой наступающей свободы, но эта наступающая свобода уже в себе несла росток возвращения смрада и мрака.